Как раз первым шагом явилось создание в Академии наук под руководством Сергея Алексеевича Лебедева, замечательного ученого, тогда еще очень молодого, я считаю, человека, 45 лет, компьютера, который получил название «Малая электронная счетная машина». Ну, сказать это просто, а Сергею Алексеевичу понадобилось 3 года, а лучше сказать значительно больше времени, чтобы еще до войны задуматься над тем, чтобы быстро выполнять вычисления, особенно если их много. До приезда в Киев он был энергетиком. Ему приходилось действительно считать очень много. Ну, арифмометр – это единственное оружие. Что-то он сделал, в смысле аналоговой, довольно примитивной машины, но уже задумывался над том, чтобы как бы превратить арифмометр в машинку, уже машину, так сказать, большого быстродействия, не механическую, а поскольку он сам был электронщик, вот, то, значит, на каких-то электронных средствах, вот, и попытаться автоматизировать процесс решения задач. И, кстати, когда он начал первые выступления в институте, где он начал работать, это Институт электротехники Академии наук в Киеве, то он так и начал, что принципы, или принцип, даже лучше сказать, построения МЭСМ – это принцип арифмометра. МЭСМ явилась первой в континентальной Европе цифровой вычислительной машиной с программным управлением, лучше сказать, с динамическим программным управлением. Выполняемые операции в машине МЭС отличаются тем, что там использована двоичная система счисления, двоичная, и никаких цифр, кроме 0 и единицы, в этой системе нет. Любое число изображается набором вот своеобразным единиц и ноликов. Машина создавалась впервые. Машина создавалась независимо от других работ. Собор, да, где ничего, связанное с МЭСом, не было. Но примерно в 200 шагах было общежитие для монахов. Двухэтажное здание. Оно было полуразрушено. Все-таки фронт проходил туда и сюда. Последние годы там было отделение вот этой Павловской психиатрической больницы. Ну, поскольку Лебедеву нужны были помещения, кто-то посоветовал разместиться вот в этом здании, отремонтировали здание, вот, а там оказалось не просто, так сказать, монастырское местечко Феофания, там был рай, земной рай. Монахи не зря подбирали эти места. Они даже там водопровод сделали, потому что там, кроме вот этого здания, еще были там некоторые небольшие поселения. Вот. Ну, у них там замечательные родники, они используют для водопровода. И предание говорит, что вода вначале не пошла, но когда усердно помолились монахи, вода пошла. И действовал водопровод. Вся лаборатория, это не так уж много, значит, я вам сказал. Подвалы тоже были заняты под мастерскими, кстати. Вот. Никаких удобств. В стороне, там ближе к лесу, все, что нужно. Вот. В том числе мусорник, спортивная часть, там, волейбольная площадка. А на первом этаже, в самой большой комнате, начали вот монтировать, размещать МЭС. Это все-таки большая машина. Большая машина.
она занимала вот 2 таких комнаты, не меньше. Больше того, когда включили 6000 ламп, 2500 триодов и 2500 диодов, но это все лампы, они тут есть вот такого размера. Вот. Каждый нолик, каждую единичку запоминали несколько, там 2 лампы, плюс куча сопротивления, и, в общем, много аппаратуры. Так вот, а у каждой лампы есть цепь накаливания. И лампы так раскалились, так тепло стало в здании, что Лебедь понял, или надо, так сказать, что-то перемещать. Ну, нашли выход. Сняли потолки. Сняли потолки, а двухэтажное здание, ну, теплый воздух пошел туда, поставили вентиляторы, ну и, слава богу, ИМС заработала. А так при такой температуре, хотя лампы накаливания, они высокую температуру выдерживают. Ну, возьмите вы телевизор. Хотя там 6-10 ламп от старых телевизоров. Но все равно телевизор разогревался. А тут 6000. Руководителем работы, с одной стороны, естественно, был Сергей Алексеевич. Он настолько проникся вот тем, как должна создаваться машина, что, так сказать, лучшего специалиста среди небольшой лаборатории, молодых специалистов, очень молодых, только что кончавших вузы, практически не было. То есть он был и учителем, и руководителем. Кто с ним работал? Это молодежь, у которых появилась возможность учиться. Или закончить среднюю школу, или даже вот поступить в институт, но это 18-20 лет. Причем намучившись в оккупациях, там еще что-то, недоучившись и так далее. И желание работать, тем более направление очень такое творческое, такое захватывающее молодых людей, что работали, тем более вычислительная техника обязывала тогда работать круглосуточно. Ведь вот что интересно. Круглосуточно, посменно, когда отлаживалась машина, были подготовлены кадры. Вот та лаборатория, это буквально ведь, 12 человек, инженеров. Потом техники, примерно столько же. Затем сотрудники мастерских, которые там паяли, резали и так далее. Вот. Но это очень небольшой коллектив. Это был подвиг, чтобы столько... Ведь 6000 ламп надо было разместить в отдельные блочки. Там. Работали, значит, безукоризненно. Таким образом, вот такая союз лидеров прекрасных, исполнителей великолепных. Такое сочетание лидерства есть. Причем люди не только вот могущие организовать. Лебедев, он же с паяльником работал. И все техники, если нужно, обращались вот к самым тонким вещам, где он мог только разобраться. И он разбирался. Теперь, смотрите, атмосфера вот того времени. Это несравненно то, что тогда. Значит, молодежь рвется учиться, не торговать. Понимаете? Так? Вот. Теперь, кто постарше? Это заводы, научно-исследовательские организации. И как грибы. Вот в Украине, там тоже показано, появились целый ряд оборонного значения. Мощный институт. Но не только оборонного. В Северодонецке великолепный комплекс институтов, заводов, вот, который обеспечил вычислительной техникой практически весь Советский Союз. И не буду называть цифры, что там были сделаны, причем молодые абсолютно тоже люди. Вот. Так что вот такая моральная обстановка, уверенности в том, что только всегда будет лучше,
Это тоже ободряло. Хотя, допустим, кто-то вот из техников, я помню, рассказывал, когда поступил на работу, где он жил? На вокзале. Так? Вот. А потом появлялись и квартиры и так далее. Понимаете? В отношении Сергея Алексеевича Лебедева, вы знаете, складывалось впечатление, что, во-первых, он очень простой человек. Вот он уже перестал работать в Киеве, в Москве стал. Директор института, а я аспирант. И я приезжал в институт, там закрытые работы. Так. Я даже не постучав, открываю кабинет Лебедева. Ну, прошу разрешения, там здороваюсь, я уж не помню. Вот. И он сразу начинает расспрашивать, а что у вас вот новенького? И я ему, так сказать, академику рассказываю, а что там я нащупал, как можно триггер сделать не ламповым, а вот на основе там магнитного маленького колечка там, или еще что-то такое. Ему очень интересно. Феофания. Пруды замечательные. Лес там, грибы собирать, волейбол. Ну, то, что он играл в волейбол, это великолепно. Но, как правило, в обеденный перерыв там была строжайшая дисциплина. Соблюдался перерыв точно. Вот. Но тогда целая группа людей бежали на пруды во главе с Лебедевым, купались. Так, пинг-понг. То же самое, так сказать, в этих коридорах там играли. Алиса Григорьевна, жена, она очень содействовала тому, чтобы отвлечь Сергея Алексеевича чем-то хотя бы, вот, поскольку он очень много работал. Вот. И поэтому и Штепсель, и Тарапунька, и этот замечательный пианист Рихтер, это были частые гости. Частые гости. И я не помню, кто мне рассказывал, значит, Новый год, Алиса Григорьевна собирает всех гостей, она пригласила, никого еще нет. Вот. Потом все-таки зашли все гости, но Рихтер не пришел еще. Она уговаривает всех пришедших спрятаться под стул, ожидая, что сейчас появится Рихтер. Так оно и происходит. Значит, входит в комнату, никого нет. Вот, и так далее. Больше того, Сергей Алексеевич, он участвовал в этих разговорах, но у него рядом был кульман, вот это устройство, на которое крепишь черную, так сказать, доску, крепится лист, и он в это время работал. Но он был и участник разговора, понимаете, одно ухо еще, или там, я не знаю, глаза, руки там, а уши были там. Вот. И это истинная, так сказать, правда. Некто Нечаев, доктор наук в то время, живший этажом ниже, значит, мне рассказал, говорит, ночью я услышал какой-то грохот сверху. И когда я выходил из квартиры утром, то увидел Алису Григорьевну. И спросил, а что у вас случилось? А так говорит, прямо сходу говорит, работаем до упаду. А что сделал Сергей Алексеевич? Он, кульман высокий, он взмостился вот на спинку стула, ноги сюда, ну и в итоге свалился, понимаете? Вот. Это был 48-й год, 49-й, 50-й. В 50-м уже заработал макет, а в 51-м вот машина была сдана комиссии. Комиссия принимала машину 3 дня, с 23 декабря по 25 декабря. Никто из разработчиков машины, кроме Лебедева, не присутствовал при сдаче машины комиссии, государственной комиссии. Вот. Руководителем государственной комиссии был
академик Келдыш, вот он здесь есть. Вот. Теперь были самые значимые математики из университета, из института, который возглавлял Келдыш. Это институт имени Стеклова. Это по существу самый существенный математический, самый мощный математический институт в Советском Союзе. Вот. Тихонов – это из университета блестящий математик. Затем из министерств несколько человек на уровне замминистра. Вот. Теперь соперники. А дело-то в том, что это тоже ведь интересная история, что когда возникли трудности у Лебедева с завершением машины, надо было, ведь смотрите, 6 тысяч ламп, там, канифолья, паяльники, тогда же все делалось руками и так далее. Вот. Так вот, нашему президенту тогда, Александру Владимировичу Палладину, уж так ему, это не это слово, это слово не надо использовать, осточертело, так сказать, претензии Лебедева, тем более он просил, видите ли, кадры еще, 2-3 человека, вот не хватает ему. Так? Он вызвал Сергея Алексеевича и сказал, что, значит, вот, дорогой Сергей Алексеевич, вы знаете, машина замечательная, она всем нужна, но, ради бога, перевезите ее в Москву. А машина еще только-только в стадии завершения отладки. Сохранилось письмо, подписанное Лебедевым, где написано, что, уважаемый Александр Владимирович, состояние с отладкой машины таково, что машина почти готова. Но если ее перевести в Москву, то отладку, которая продолжалась 1,5 или 2 года, придется повторить. Это настолько задержит очень значимую, очень нужную, в том числе и для военных, так сказать, машину, что я не могу на ваше предложение согласиться. Ну, этим дело кончилось, конечно. Были решены важнейшие задачи того времени. Это действительно так. На МЭСМ она работала еще целые 7 лет. Вот, с 1951 года. Представьте себе, решались даже фрагменты задачи, связанные с расчетом водородной бомбы. Когда машина была закончена, он написал в соавторстве с 2 основными помощниками книгу под названием «Малая электронная счетная машина». И эта книга явилась, если хотите, первым, причем замечательным учебником. Хотя книга сначала была секретной, вот, потом это все было рассекречено, но не без того это можете потом не помещать обязательно. Но в 50, по-моему, уже 2 году эта книга, издана в 51-м, уже появилась в американском организации под названием ЦРУ. Были решены многие задачи, кроме того, подготовлены кадры и лаборатория, в дальнейшем вычислительный центр, а на базе вычислительного центра был создан Институт кибернетики, который, так сказать, инициативу Лебедева подхватил Глушков и потом говорит, теперь у нас имеется замечательный институт, который уже, так сказать, известен во всем мире. Есть замечательные слова Бориса Евгеньевича Патона. Мы всегда будем гордиться тем, что в Киеве, в нашей академии, был создан первый в континентальной Европе компьютер. Борис Евгеньевич считает, что Сергей Алексеевич, безусловно, человек гениального склада ума. Это раз. Второе. Есть выражение философа Ницше, Фридрих Ницше.
у меня использованы его слова для характеристики Лебедева. Слова такие. Уметь дать направление – признак гениальности. А что сделал Лебедев? Из ничего дал направление вычислительной техники, потом информатики, понимаете?